Уважаемые присутствующие, сегодня на нашем празднике по случаю вручения... Добрый день, уважаемые спасатели, добрый день, уважаемые ветераны. Спасать жизни людей, защищать людей – это очень почетная и ответственная миссия. Одесский гарнизон является эффективным спаянным и боевым коллективом, мы сегодня, проводя совещание по пропуску воды в Вилково, в этом еще раз убедились. Очень важной задачей является материальное обеспечение Государственной службы по чрезвычайным ситуациям. Так могу сказать, что за последние три года по заданию нашего президента Виктора Федоровича Януковича 366 семей спасателей переехали в собственные квартиры. И сегодня особенно приятно вручить 11 квартир спасателям Одесского гарнизона. И очень показательно и 11 квартир, которыми практически этот год начинает Одесский гарнизон. Я поздравляю Новоселов с этим важнейшим событием в их жизни. Пусть всегда в квартирах будет покой, достаток, детский смех и все будет в порядке. Еще раз поздравляю с праздником. Ключи от квартир вручают вице-премьер-министр Украины Александр Вилкул и председатель Государственной службы Украины по чрезвычайным ситуациям Михаил Болоцкий. Службу квартиру номер 21. Службу квартиру номер 3 старшему лейтенанту служби цивільного захисту Губрію Володимиру Валерійовичу. Службову квартиру номер 7 підполковнику служби цивільного захисту Ланчуку Сергію Івановичу. Службову квартиру номер 20 підполков... Службову квартиру номер 14 старшому лейтенанту служби цивільного захисту Асташові Катерині. Службовую квартиру номер 16 старшему лейтенанту службы цивильного захисту Романскому. Службовую квартиру номер 17 капитану службы цивильного захисту Хадзинскому Василю Васильевичу. Сегодня присутствует вице-премьер-министра Украины Александра Юрьевича Вилкова, главы областной государственной администрации ДСК области. Мы вручили квартиры служебные, и вы сегодня будете уже вселяться в эти квартиры. Выполняя задачу президента Украины Виктора Федоровича Януковича, мы с этого года начинаем программу обеспечения жильем дополнительно переоборудовая нежилые помещения своими средствами, жилые за счет спецфонда, и в результате повышаем эффективность обеспечения наших сотрудников жильем. Впереди выполнение этой программы в такие области, такие гарнизоны, как Одесский, Днепропетровский, Харьковский, Львовский, Харьковский, Луганский, я желаю вам добра, здоровья, мужества при выполнении задач по защите населения и территории от чрезвычайной ситуации. С праздником вас! Гости, уважаемые сотрудники, от имени Новоселова хочу поблагодарить руководство страны, руководство города, руководство Одесской области, также руководство главного управления за полученные нами квартиры.